Всем привет! Я сейчас хочу показать мою последнюю зарядку, 20 зарядка, которая по счету идет. Значит, вы сейчас видите аккумулятор, который заряжается по системе Бедини. Я хочу обратить ваше внимание на вольтметр. Он показывает 11,91 вольт. То есть этот аккумулятор у меня сейчас заряжается, я его разряжал много раз предварительно. Теперь напряжение Моего питающего аккумулятора. В моем питающем аккумуляторе напряжение 18, было видно, 18, 19 вольт. Причем аккумулятор у меня никогда до такой степени не заряжался. То есть я в данном случае речь идет о том, что этот питающий аккумулятор был заряжен стационарным устройством, совершенно стандартным стационарным устройством от сети. Вот. Ну, поскольку у меня тут как бы не самая запитывающая система, у меня есть определенные реальные затраты на то, чтобы эту систему запускать. Вот. Я хотел бы и вам еще одну вещь продемонстрировать. Значит, как только я здесь отсоединяю один контакт, я сейчас минус отсоединяю начинает тут же лампочка светиться. То есть это радиантный импульс. Это импульсный ток, еще раз повторюсь, потому что... Я лучше закрою, чтобы лампочку не накрыть, потому что довольно-таки там мощный ток приедет. Вот. То есть эта лампочка, которую вы сейчас видели, она закрывается от избыточной энергии, виде, которая идет в виде импульсного тока. Это, если вы думаете, что у меня прямой ток здесь в схеме, то я вас хочу разочаровать, люди, у меня здесь импульсный ток, и причем с высоким потенциалом, как я так подозреваю, потому что аккумулятор этот у меня заряжается, естественно, этот аккумулятор у меня тоже разряжается, э -э, как говорится, этот аккумуля... тот аккумулятор разряжался, этот у меня, тот... то есть тот аккумулятор, который его показывал до этого, он у меня заряжается, а этот у меня потихоньку разряжается, Сейчас как цвета я чтобы было видно. Вот не очень, конечно. Если что под рукой взял, то вот часто видно. Видите, ток, ток, э, напряжение на моем питающем аккумуляторе, оно э, как бы пад, потихоньку, падает, потихоньку падает. Теперь показано напряжение на моем питающем аккумуляторе. Тут у нас если поддержать это напряжение на питающем аккумуляторе, он заряжается. Если вы видите вообще это видео впервые и хотите вообще объединить систему собрать, я вам скажу сразу очень важную вещь. Аккумулятор, который вы будете заряжать и потом разряжать, с ним очень нужно будет долго работать, потому что, в принципе, те вещи, которые я в последнее время наблюдаю по зарядке, они проявились только в самом конце. Ну, вот я не знаю, как у других людей, но вот у меня в самом конце проявились. Вы видите, аккумулятор заряжается. И это не прямой ток, это импульсный ток Который Попадает в этот аккумулятор И заставляет Двигать там ионы на пластинах То есть Бедини даже говорил о том Что там пластины В аккумуляторе меняют какие-то свои свойства Там кристаллы какие-то появляются Но я не могу об этом еще сказать Потому что у меня нет возможности Открыть этот аккумулятор, посмотреть где Меня только интересует одно Вот можно ли зарядить по системе введения аккумулятор и какие для этого должны быть затраты. Вот затраты, я могу сразу сказать, они есть, потому что вот этот аккумулятор у меня, допустим, я его заряжаю постоянным переменным током, ну, через зарядное устройство, естественно, 12 вольт. Вот, он заряжается в течение 20 часов, Обычно его, его нормальное рабочее напряжение является, сразу вам скажу, не 18-17, не 18, 17, то что вы сейчас видите, а 13-56, ну, максимум 14 вольт, это считается его нормальная работа. Но я заметил, что, в принципе, когда работает система объединений, как бы питающий аккумулятор не должен заряжаться, но я так подозреваю, часть энергии которую я извлекаю э, во время работы бедини, она попадает и в питающий аккумулятор и хочу я не хочу но и питающий аккумулятор получает какую-то часть этой энергии то есть аккумулятор реально вы, вы видите я вот если сейчас отключу вольтметр что вам вот, так я не то отключу это сейчас я сейчас отключу сейчас видите я сейчас отключил вольтметр вот видите отключил вольтметр отключу питание вольтметра раз два три четыре пять шесть семь восемь девять десять один секунд включаю вольфметр, показатель вольтметр видите 0,0. ноль подключаю вольтметр к аккумулятору вот вы сразу видите сколько какое у него напряжения сейчас я иду так чтобы было видно вот оно то есть видите что происходит с аккумулятором то есть тут четко 18 вольт напряжение то есть это емкость <laughs> питающего аккумулятора как в обычный эффект в тем не тоже э, увеличилась значит да это все еще одна вещь интересная аккумулятор который вы, вы здесь видите который я заряжаю у него емкость 5 ампер часов ну реально пока что я могу сообщить что из этих 5 ампер часов я вот по системе беде то что у меня получалось но 8 часов реально работает с нагрузкой 250 мА. Это немного. Но нужно задать вопрос, почему именно это, этот, этот аккумулятор даже как бы как бы не должно этого быть. Импульсный ток, это же как говорится, не, не прямой ток. То есть почему емкость меньшая емкость от нее ток, который трансформируется в импульсный ток. Почему именно этот ток? заряжает аккумулятор. Вот это, я думаю, очень хороший вопрос для размышления, потому что, в принципе, как бы так не должно быть, но оно есть, и я могу сказать, что я удачно заряжал обычные аккумуляторные, обычные батарейки алкалины 2 а там 3 а то есть это как бы технология, ее можно распространять, как говорится, на различные там применения. Вот. У меня сейчас, к сожалению, под рукой лампочки нету, чтобы показать, что это именно импульсный ток. Вот, я сейчас еще раз отсоединю от схемы, и вы видите, как … То есть каждый раз, когда колесо проходит над катушкой, вот, загорается эта неонка. То есть как бы все абсолютно вещи наблюдаются. Вот, у нас тут зарядка идет дальше. Вот, я могу только одно сказать, что систему… В принципе, беди не собрать несложно, но нужно учитывать несколько вещей. Это аккумулятор. Аккумулятор нужно правильно заряжать и разряжать. При слове правильно я имею в виду, что нужно сейчас использовать такую формулу: 20, значит, 20 часов разделить на емкость аккумулятора, и вы получите вот реальную нагрузку для аккумулятора. 20 часов на емкость аккумулятора или, или даже может наверное сказать наоборот, да. Я, ну да, ну, короче нужно просчитать, чтобы аккумулятор четко разряжался в 20 часов. Будем так говорить, это самое важное. Должна быть такая нагрузка, которая аккумулятор от 11 вольт разряжает В 20 часов. Вот. Вот еще раз повторю, что у меня магниты на этом колесе все повернуты северным полюсом. Это вы можете в моем предыдущем видео увидеть, как, как это самоопределять определять, в какой магнитный полюс находится на магните. Катушка. Катушка, в принципе, то же самое, что и... К ней относится та же самая информация, что и колесу. В принципе, всю информацию вы найдете на сайте заряд. Если вы там его в Google откроете, там, ну, точка там ком там вся информация есть, там не только мы вещи, которые занимаются, там и другие люди пишут. Вот, и, и, те, кто не знает еще вообще про это, я вам скажу так, тут в Германии есть немецкий профессор Клаус Татур, и это действующий профессор физики, он реально доказал, что в вакууме существует энергия, то есть если вам люди говорят, что в вакууме нет энергии, ну, вы можете сослаться вполне на достоверную работу человека, который провел эксперимент, теоретически даже, не только практически, но и теоретически доказал, что в вакууме есть энергия, и что с этой энергией надо начинать работать, потому что у нас нет другого выхода вообще. То есть солнечная энергия – это хорошо, ветряна – еще лучше, но энергия, которая будет питать наши машины и все остальное, вот она на самом-то деле. То есть Бедини объясняет, то есть изобретатель этого устройства, который по, тем, по которому я собрал это устройство, он объясняет так, что эта энергия из вакуума, она идет из центра катушки. Вот. Из центра катушки, потому что катушка, когда на нее подается прямой ток, она генерирует магнитные поля, то есть там один северный полюс вверху у нее находится, а внизу там скорее всего южный потому что иначе как бы он колесо, если там бы <laughs> не было такого магнитного поля, то есть. так что в принципе это все работает. Я наблюдал несколько интересных эффектов. могу просто так сказать еще немножко рассказать, что это был за эффект. у меня оба аккумулятора с какого-то момента начали эм, началось у них бежать напряжение. в На плане что напряжение было максимуму и на этом аккумуляторе, который я сейчас заряжаю, и на аккумуляторе, который сейчас питает схему. То есть, на, то есть оба аккумулятора неизвестно откуда получали энергию. Хотя вот этот питающий аккумулятор, он должен по идее ну, быть, был к тому моменту разряженный. Также интересные эффекты, если говорить о том аккумуляторе, который я заряжаю, значит, интересные были эффекты такого плана, что я когда разряжал этот аккумулятор, и разряжал его до ну, самого низкого напряжения, которое только может быть до 6 вольт. И потом эту нагрузку убирал с аккумулятора и ждал, пока он типа восстановится. И то я наблюдал резкое повышение в напряжении. Причем не то не то стандартное, которое вы можете наблюдать на аккумуляторах после нагрузки, а именно резкое. То есть если оно раньше у меня в самом начале, когда я разряжал этот аккумулятор, напряжение всегда было до... 11,70 ну, поднималось до этого напряжения, то сейчас, как бы, после всех этих зарядок разрядок, оно прыгает до 13 вольт. Я не думаю, что этот аккумулятор у меня убитый, потому что я лампочку могу подключать и все остальное, но как бы работает. Вот. Но, еще раз говорю, это устройство не самозапитка, потому что у меня с одной стороны стандартная батарея. Стандартный аккумулятор, который заряжаю, а с другой стороны у меня аккумулятор, который я заряжаю по всеми единиц. И как бы для того, чтобы саму запитку сделать, для этого нужно дальше системы работать. Я не знаю, у меня цели не было сделать саму запитку, сразу говорю. Моя цель пока что понять, что за импульсный ток я получаю и какими свойствами он обладает, и что он делает с аккумуляторами при этом. Я думаю, что это тоже полезно знать. А все остальное, оно как бы уже само собой вылезет наружу. Ну все. Вот это все, что я хотел вам показать. Мой его совет. Не ждите никого, что кто-то придумает лучше, чем Бедини. Берите то, что уже есть, и делайте. И просто находите людей, соратников, которые вам будут помогать дело собирать. Потому что, как говорится, выхода никакого нету из той ситуации, которая сейчас есть. И только лишь постоянными изобретениями такими изобретениями и постоянными дискуссиями с людьми, кто действительно в этом разбирается, только через это можно что-то сделать и как-то нашими поменять. Вот и все. Спасибо всем за внимание.